диплом участникам Международного фестиваля уличных театров «Театральный дворик» вручается проекту Дарьи Гордеевой «Без слов», город Тула. Конечно, да. Я вас представлю? Да? Отлично, друзья, уже много-много-много рассказала, что туликов много, и вот сейчас у нас проект очаровательной Дарьи Гордеевой из города Тулы, и называется он «Без слов», а танцевальный перформанс называется «От холода до...» Дарья, я передаю вам слово. Друзья, давайте поддержим наших очаровательных девушек, как это умеют делать тулики. Добрый день! Я хочу поприветствовать всех зрителей от своего личного лица и лица своего проекта. Немножечко совсем расскажу. Мы работаем в области танцевального театра и работаем на стыках разных направлений современной хореографии. Contemporary dance, модерн и разных других. Сегодня мы представляем наш перформанс «От холода до». И могу вам пожелать только одного. Наслаждайтесь. Спасибо.
Спасибо большое, девочки, зачаровали, я аж смотрю, не сориентировалась. Спасибо, чаровницы, было потрясающе. Друзья, тулячки, наши землячки, очаровательные девушки, талантливые, спасибо вам большое, что вы нас радуете своей пластикой, своим творчеством. Очень-очень гордимся тем, что у нас в городе живут такие прекрасные девушки.